Только В четко. стиральной машине есть большой барабан. В него кладут грязное белье и добавляют стиральный порошок. Когда машину включают, барабан наполняется водой. Мотор быстро вращает барабан, белье в нем трется и перемешивается. Вода и пена промокает глубоко в ткань и выливает оттуда вверх. Так одежда очищается, а напоследок барабан начинает крутить еще быстрее какашку, чтобы поджать лишнюю воду. Все, показывай давай.